Троем дали ему особо чепор. Картом <как> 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 Что мутишь? Делаю ролик э, на ЦРД. Да. Как мы 16-го квитня порылись с батьками. Привет, крутые оболосы. Не, не. Так, создать. Это у нас 25 кадров. Окей. Проводник. Диск. Де, блог, видео. Тут свой часу. Выгоняем коров До видео до а до видео. видео, дисклеймер кинемо зараз. Что за кольцо? Все пройдет. О. Надеюсь, сфокусируется. Не хочет фокуситься. Не хочет фокуситься за Надпись все пройдет. А внутри надписи это пройдет. Вон там Типа кольцо соломона Ну, типа. Саурон. чугайка косне. Ясно, бобус. Я трохи пропустил. Дал в нос, ничего особи Просто будь осторожен. Но купил бы властелин колец ща. Зачем? Для меня вот это кольцо много что значит. А, -а, -а, а властелин колец мне нафиг надо. Так, нам надо сейчас сделать э -э, до видео закинут эндинг Всем пока? Всем пока. Так, вставляем три видеодорожки. Что ты имеешь в виду? Ну, все пройдет, ну, значение, я думаю, и так понятно, что все проходит в этой жизни. И, и радость, и грусть, чтобы не было. Ну, то есть, типа, нема ничего вечного. Надо это всегда, надо всегда помнить. И это напоминание. никогда не думайте, то, что вы имеете, будет с вами всегда. Люди вокруг, люди думают, что то, что они имеют, оно будет с ними всегда. Нифига. фига, с вами всегда ничего не будет. Так, корректор цветности кидаем. Жизнь, она настолько изменчива, что иногда в шоке от этого. Привет, Данил! Да, в Украине. Это напоминание. Напоминание, которое мне напоминает. Это важно для меня. Важно не забыть. Так. Так, здесь я тут -а... что здесь. Тут okay, Люди, спирать. Сколько это килограмм там было? Ну, килограмм зелый. Килограмм зелый точно, да? Да. <плот> <глот> <лот> ну, юзер панда, это тебе так кажется, что все, все стабильно. На самом деле, ни не стабильно. Нема ничего стабильного в твоей жизни вообще никогда. А, так. Пишем QR-код. QR-код. код qr код qr вот для донату символ стрелка символ привет, любовь. Все очень интересный вопрос. Где стабильность? Стабильность это чего нет. И вероятно не будет. Никогда. Страха в реальности нет. Он живет лишь в одном закоулке, в наших мыслях о будущем. Я из Житомирской области, Коростенский район. Люди, перезавантажу трансляцию, Проходите зараз в новую, заходите на канал, подписывайтесь, ставьте лайки и заходите в новую трансляцию. Ну, you know, погнали!